Так, сынок, придут рабочие, будут ремонт делать. Откроешь им дверь и дашь болгарку. Сами ее руками не трогай. Холосо, мамочка. О, болгарка. Это, наверное, болгарский перчик нарезать. А что это мама нанимает работник, чтобы болгарский перчик резать? Я сам порезу. А ну, как тут? Ого, ничего себе! Острое или нет? Алло, мам, у меня чуть-чуть не получилось нарезать болгарский перец болгаркой. Да мама, ну подожди. Но зато я стал черепашкой-ниндзя. У меня сейчас только 3 пальца. Класс, да? Мам, ну ты рада за меня? Я сейчас вообще крутой. А как это? Почему я не черепашка-ниндзя? А чё это я дурачок?